Болят и скрипят суставы. Ребята, важнейшая жалоба, когда скрип в суставе, вы, да, например, локоть или палец, или колено, или плечо, даже в челюсти порой, когда вы по амплитуде движения проводите ваш сустав, и вы слушаете скрип или боль, или уж подавно резкую боль, или просто дискомфорт, или вам нужно с утра расходиться, немножечко расти. Прошу вас, следующий срочно набор витаминов. Первым будет витамин К2, вы берете его 400. Вторым будет D3, вы берете его 4000. Третьим, ребята, для ваших суставов незаменимым помощником будет набор электролитов. Потому что электролиты дают возможность иметь в суставной сумке жидкость, из-за дефицита которой вот этот скрип и повышенный износ. Что такое электролиты, ребята? Это утром вы регулярно берете 30 дней подряд натриевые воды, где натрия более 1000-1500 единиц. Днем с едой вы берете ваш калий-цитрат, можно из винного камня, полграмма, лучше в порошке. А перед сном вы берете ваш магний до грамма, тоже за час до сна. То есть натрий, калий, магний – это основа электролитов для баланса жидкости и чтобы была любрикация. И К2 и D3 как главные транспортные витамина несущие и кальция несущие агенты для ваших суставов. Но кальций дополнительно никогда не берите. Ешьте сыр и творог.